Всем привет! Давненько мы не снимали видео. Но сейчас коротко. Наносим праймер колерованный с помощью валика с мелким ворсом. В один слой наносим, достаточно будет. И оставим сохнуть на часа примерно 4. Видео давно не снимали, загруженность высокая, времени катастрофически не хватает. Последние ролики у нас были уже в прямом эфире, потому что так гораздо быстрее. То есть то, что есть, то и снимаем. Мы вообще свои ролики делаем без монтажа. Вот максимально живо, чтобы было. Сегодня песочки нанесем. Темпеста ди Саббия. Это декоративная штукатурка с эффектом песчаных вихрей. Нестандартным способом. Много вопросов задают, на что мы наносим. Мы наносим на лист МДФ. Это наш образец. Также будет вопрос, нужно ли грунтовать перед тем, как окрасить стену. Да, грунтовка нужна. Даже если называется праймер-грунт, это больше праймер, чем грунт. Нужно стену грунтовать. Глубокого проникновения, грунтовка для внутренних работ, например. Ну, такая не совсем дешевая, недорогая, по средней цене. Выбирайте. Грунтовка нужна. Стена должна быть шпаклеванная. Это тоже частый вопрос, хотя мы все время об этом говорим. Стены должны быть шпаклеванные перед этим вот нанесением, перед тонкослойными штукатурками. Шпаклевка готовая в ведрах, акриловая, латексная или полимерная. Но для меня, например, по практике, она должна быть готовая в ведрах, не сухая смесь в мешках. У кого другая практика, тот ей поделится сам. А я говорю про то, что вот, например, у меня по опыту. Все покрасили и сохнет. После высыхания праймера мы наносим декоративную штукатурку с эффектом песчаных вихрей, перламутровую, Темпеста ди Саббия. Это такие перламутровые песочки. Вот видно тут мелкий-мелкий песочек. Ну, скажем так, стеклосфера, это не кварцевый песок. И наносим с помощью валика. Можно водичкой предварительно разбавить процентов 10, чтобы был выгоднее расход. Сколько нужно наносить? Участок какой большой? Большой не надо. Линиями. Раз линии мы делаем. От пола до потолка? Так, смотрите, щеткой по типу рогожки нам нужно сделать. Щетки у нас все проданы, мы ждем поставку, а видео нужно снять, поэтому мы повзаимствовали в хозяйстве вот такую щетку. Подойдет также и автомобильная, например, если вы не занимаетесь профессионально нанесением. Вот что мы сделали. Пробороздили линии. Полосой нанесли, линии сформировали с помощью щетки. Дальше наносим полосу. Лучше это успевать делать быстренько, потому что песчаные вихри сохнут достаточно быстро. Слой тонкий. Подальше отойдем. Вот так накатали валиком. И вот так вот щеткой песочки разогнали линиями. Я надеюсь, что все хорошо видно. Ну, постараюсь вот так еще поймать. Вот что мы делаем. Валиком перламутровый песок, щеткой формируем линии. Лучше делать это вдвоем. Один валиком накатывает, а второй щеточкой следом. Ну, чтобы не успело высохнуть. Уж действительно быстро сохнут. И оставляем сохнуть, ну, часов 5, может быть. Вообще, как бы до завтра. Давайте до завтра это будет сохнуть. Дождемся. Щеточки.
И оставляем сохнуть. Полностью высохла наша штукатурка, первый слой. Второй слой мы наносим не колерованную, ну, скажем так, по умолчанию белую, да. И точно так же валиком. Валик с мелким ворсом. Почему с мелким? Потому что крупный ворс, ну, во-первых, расход выше от него. Во-вторых, он нам совершенно не нужен. Тоже полосами наносим. И тоже желательно вдвоем. Если у вас опыта не имеется. Ну, у того, у кого есть опыт, он как бы и вопросы-то и не задает. А на нашем канале в основном простые люди либо наносят самостоятельно, либо в процессе обучения находятся. Поэтому мы тут всякие комментарии комментируем. Как смешно. Не даем высохнуть, главное. То есть нанесли, и сейчас будем щеточкой формировать полоски в противоположную сторону. Берем снова щеточку, которая была у нас под рукой, и в обратную сторону формируем полоски с ее помощью. Хорошо, если первый слой будет темнее, будет лучше видно. Наносим второй слой мы те же самые песочки Tempesta di Sabbia в нашем случае. Эффект песчаных вихрей перламутровый. Матовые еще бывают. Почему я обозначаю перламутровый? Потому что бывают еще матовые песочки. Песочки нужно разогнать, чтобы они не кучковались в одном месте, а были хаотично распределены по поверхности стены. Вот так вот у нас получается сырой еще вариант. Поближе сниму. Вот такая рогожка, очень-очень симпатичная. И он у нас подсохнет. Второй слой у нас станет прозрачным и останутся только песочки. И мы вам его покажем. Очень сложно на камеру поймать нужный ракурс. Здесь вот такая вот рогожка. Вот такая. Так очень хорошо видно. А вот издалека плохо-плохо видно. Угу. Ну, я надеюсь, что, несмотря на такой обзор так себе, кому-то пригодится этот образец. Вот так еще давайте покажем. Вот так. Кому-то пригодится и понравится. И добавлю еще от себя, контрастности не хватило. Первый слой бы сделать поярче. Ну, всем спасибо. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал.